И мы на канале Настюша и Каиша. И сегодня не к тому, что не нужно. И сегодня я расскажу 5 того, что я люблю. И пять, что не люблю. Всего десять. Итак, начнем. Первый мой. Первое, что я люблю, это менять стили и стрижки волос. Второе мой э, моё то, что я люблю, это менять стиль одежды. Это может разный стиль. И третье, что я люблю, я люблю модно одеваться и всегда быть модной. Четвертый мой стиль – это то, что я безумно, ой, что я люблю. Я безумно обожаю лазить в интернете и сидеть за компьютером. Да, это моя странная привычка. И пятое, то, что я люблю, это я обожаю мыть голову по 10 раз на день. Мне это очень нравится. Это очень классно. Волосы потом такие мягкие и пушистые. И седьмое. Это уже пошло. То, что я не люблю. Что Я не люблю страшилки. Э, седьмое. Я ужасно не люблю спать. Это мне не очень нравится. Оно не очень, ну, не очень комфортно спать днем, только когда болеет. Второе, то есть восьмое, то, что я не люблю. Я не люблю суши. Да, я их ненавижу. Они мне очень не нравятся. Не обижайтесь те, кто их любит. Я не хочу никого оскорбить. Потом, следующий настраиваем факт, это то, что я коллекционирую кукол но самих кукол не люблю, они мне не нравятся. Именно Барби, Бинк, Брак и все остальные. И что их любит убить их дальше, никого не отдавали, чтобы они их не любили. Вот. И последний мой факт, это то, что я... Когда бывает настроение, мне хочется учить уроки, а когда нету, их абсолютно не люблю учить. И не забывайте подписываться на наш канал, ставить пальчики вверх, писать внизу комментарии.